Шау. Предварительно, предварительно мы говорили уже с ним, и несмотря на подсказки Димки, который в прошлый мой тест выбрал в школу, Виталий выбрал свой вычислительский учительский коллектив, и Виталик, чернолист, Михаил Глубокий, Геращенкова Марина, Горбатенко Сергей, Адогин Андрей, Квиско Юлия, Сердюк Александр, Лясичев Александр, Бородовка Анна. Едут в, на практику на 21 день в Варшаву, я еще не Вот. В летнюю школу предлагается и уже согласие от Антонины Шенки, Помахли ручкой. От а боровали Алексея, которые сейчас дает какой-то зачет, который, как только сдав, его привезут туда. 21 день в летней школе в городе Лондон. И еще две кандидатуры. А? А? Шелест и Сухаревская. Это четверка, которая поедет, если, конечно, не откажется, возможный вариант. Это четверка, которая поедет в ЛОС и будет там обучаться, у ну, простите, в Люблин, и будет там обучаться по особой программе 24 часа в сутки. Вот, с ужасом вспоминая о том, а, с вспоминая о том, как тут можно было задвинуть занятия, не ходить на Занятия недельные, в общем получат. Мнения у нас с Катериной разделились давно, и единого мнения пока не существует, так и вот проверяется. Я считаю, что летнее школа дает хорошую языковую подготовку. Катерина считает, что не хуже языковую подготовку дает коллектив из 10 человек, которые в Варшаву и так далее. Вы можете